о том, что люди ходят в церковь по-разному. И то, что мы говорили вчера, это и молились о том, чтобы Бог помог нам устранить из нашей жизни, прежде всего, из нашей церкви, такое явление, как ходить и посещать церковь для решения сугубо своих проблем. И мы за это молились, были разные свидетельства и так далее. Но я начал с того, что благодаря кризису я провел инвентаризацию, определенный опрос. Опрос, исследование, почему одни так в церкви, а другие так. Почему получается так, что это кризис, во время кризиса кто-то соблазнился, а кто-то стоит. Кто-то поверил в лжи и клевете, остальные остались здравыми. И я искал причину, почему такое может быть, что в одну церковь люди ходят, и не только младенцы, как вчера некоторые говорили, что только младенцы в таком состоянии, что они живут своими проблемами и ходят в церковь, чтобы решать проблемы. Разные есть. Суть всего в том, что каждый ходит в церковь по разным причинам. И причины эти всегда связаны с тем, чем человек живет. Кто-то живет проблемами, кто-то живет чем-то другим. И когда они приходят к Богу, не отдавая все Богу, не сокрушаясь до конца и не покоряясь до конца, человек начинает вроде бы ходит в церковь, вроде бы все слышит, но Божья благодать не пробивается до него. Слово не меняет и не реформирует его мышление. И я говорил вчера, что я решил с вами поработать и говорить на этой теме, потому что мне хочется верить, что если вы платили цену, чтобы сюда попасть, оставили работу, оставили отпуск, оставили дом, служение, и еще и платите деньги, чтобы сюда приехать, и чтобы еще в гостинице жить, это все большие деньги стоят. Я думаю, что мне кажется, что с вами можно будет говорить на эту тему, и что вы должны быть более подготовленными, чем те, которые занимаются своими делами. Но я сейчас вижу, что эти проблемы, несмотря на то, что вчера молились против этих проблем за решение, и что сегодня будем молиться, что многие из нас мы остались такими же, мы остались при таких же мышлениях, при этих делах. Несмотря на те потрясающие чуда, которые уже происходило за эти 3 дня, свидетельство Владимира, но выступления наших братьев и сестер здесь, то есть, но все-таки люди живут ментикантными целями, или как-то, мечкантинными мыслями, жизнями. Люди продолжают жить эти мечкантинными жизнями. И я могу это вам доказать. Даже то, что получается так долго собирать людей, доказывает, что люди не свободны ментально. До людей не дошло, что имеется в виду быть продан Богу. До людей не дошло, что значит жить каждую секунду для него. До людей не доходит, до вас не доходит, друзья мои, что значит быть одержимым Богом и небом. Я просто вижу, что до нас с вами не доходит. Что значит, мы там молимся. И мы ожидаем, чтобы Бог это сделал, или что ли? Нет, это мы должны измениться в наших отношениях, мы должны измениться в наших мышлениях,
My должны ломать себя. Мы должны работать над собой, чтобы стать другими. Другими просто так не станем, потому что мы приехали на пост. И другими не станем, потому что мы молимся Богу. Что я имею в виду? Допустим, здесь собрались на молитву с утра до вечера, да? Я знаю, что тяжело сидеть на одном месте, не болтать, не разговаривать, не ходить по улице, но не встречать друзей, с кем нужно переговорить и так далее. Но это проблема с первого дня нашей церкви была. И я закрывал глаза на эти вещи, потому что я думаю, ну, люди на разные уровни, кто-то догонит, кто-то догоняет побыстрее, кто-то позже. Но сейчас, после этих кризисов, я понимаю, что мои эти либеральность и моя это вот терпимость, оно, наоборот, зарождает как что-то нездоровое в людях. Это моя терпимость к людям и таким отношением к людям, я им не помогаю. Это их уничтожает, потому что потом они пропускают самое главное в жизни. Еще один пример. Вот человек здесь молитве, да? И держит телефон. Алло, парень. Ты думаешь, я спиной к тебе. Я вижу. И я вам покажу элементарный пример. Я ваш пастор, да? Кто-то так считает или нет? И многие из вас молитесь, и жаждете, и надеетесь стать такой, как пастор Сандей. Есть такие здесь или нет? Но у вас будет туго, вам будет туго. Не надо знать. То есть, я знаю, это признание поражения. А я не хочу, чтобы вам было туго. И я сейчас вам говорю, почему богатыри не мы. Богатыри не мы. Мы не великие. Почему мы не великие, и будет еще нам тяжелее быть великими. Я сейчас вам скажу. Допустим, я просто параллель проведу между мною и вами сейчас. Хорошо? Но поймите, что нету великих. Великими не рождаются. Великими становятся. Но зависит от отношений. Допустим, представьте себе, кто из вас более занятый? Я или вы? Допустим, с телефоном. Кто из вас более занятый? Вы, конечно. У кого больше проблем? Кому нужно больше всего звонить? Вам или мне? Потому что ваши все проблемы, это не моя проблема. За них я думаю сейчас, да? При этом я знаю, что когда я прихожу в церковь, когда я вхожу в зал на молитву, все остальное вымирает. Ничего больше нету на свете живущей. Депутаты ищут меня, журналисты ищут, кто-то еще ищет, все члены церкви, кто-то умирает, кто-то там. Я пришел в церковь. У вас вы должны иметь такое мышление, что если я что-то делаю, чем-то занимаюсь, я занимаюсь этим. Почему я говорю? Если я вошел сюда, я даже не вижу мои телефоны. Отдал помощникам все. Все, кто бы не звонил от Ющенко, пастору Бога, это то же самое, что если вы себе позволяете сюда заходить с телефоном, вы вообще не приходите. Что мне с вами делать? Морду. Что делают на Западе? Они, когда люди заходят вот так в зал, в церковь, они просто телефоны изымают.
No mnena shina zanimasa eti mdeti timsadom zez. Izimat telefone ukajde vatos bude zakadi. Skoka ras bude mizimat. Zrelos doj na bit. To ponhos, to zachos da malissa para stavlat boga, dojim bit focus. Dojim bit focus. O menes focusirova na zanimai moedela. O mene derjat focus. Yashas na molitvo. Sio! Ni tolka ni podnimai o telefone. Alô, Roberta. Na nebe. Ya tolka estudela os ameshana ani razgavarva. Ni tolka vekulushai o telefone, ele ni podnimai o telefone, para ya o boga moivo eta maya diz. Mala tavo, sio hasta noite de amanhã na todo momento, na dane momento, umerla. Veta vreme para cá, às vezes, já nem se pomina usa genu, já nem se pomina usa DT, já nem se pomina usa cercov, já nem se pomina usa já pasta Sunday, já nem se pomina usa stati, já nem se pomina usa finance, já nem se pomina usa, vamos nos na uxisa. Este veka tite shem ta zai, no, kem ta stat žizne. Este je to urok vini usvojiti. Raz i nasegda zabute, postavte na sebe Krist. No nikto tak ni raždaje sa, nada naučit, nada abušat sebe. Ja vyklušaju šo, isključaju šivo. Ja se šas zanimaju s etim, što astanoj niso še zvuje. Pajanta ili ne? Nauczytесь настроиться, научитесь фокусироваться. На конкретное дело. Видите, телефоны. Неужели мне надо сказать вам, как, без комсадуки, возьмите все телефоны, выключите. Раз вы слышите то, что я сейчас говорю, это же совесть, это же здравое место. Должен вам сказать, все, у меня еще телефон не выключит. Все, беру и выключаю, пока вас не позорит. Вот как это уже закраснело. Потому что голова не работает, не додумала, чтобы выключить, раз пастор уже за телефон говорит. Зная, что у меня не выключено и не выключат, пока пастор об этом говорит. Потому что если вы в таком собрании, в таком помазании, позвольте себе включить телефон или отвлекаться, у вас нет концентрации, вы не фокусируетесь, получается, что вы можете пропустить благодать запросто, вы сможете получить помазание, вы сможете пропустить посещение Божие. Вы не знаете, какое мгновение именно вы, в точку попадете. Вы должны держать концентрации на него. Он должен быть ближе соседа, кто рядом. Вы должны молиться, представлять его возле себя, вокруг себя, в нем, разговаривая с ним лично. Фокус, концентрация. Потому что если этого нет у вас тут, то тем более у вас дома нету. Потому что там дома никто вас не контролирует. Там нету ведущего, там нету лидера, там нету пасторей. Дома у себя тогда я представляю, что у вас дома творится. Это значит, что вы будете молиться, и телефон звонит, и вы будете бежать туда с телефона на молитву. И, значит, у вас каша, у вас нету дисциплины. Что я молюсь, сейчас нет телефона, нет ничего, я и он. Читаю сейчас Библию, вы не будете получать здравие откровения, если не будет такой концентрации. Откуда у меня проповеди рождаются? Полная концентрация. Даже если весь мир здесь шумит, моя жена дома или дети дома, телевизор, я даже при телевизоре, или музыка, или люди шумят, я уже научился держать такую концентрацию. Что все будут шуметь, а мне не мешает. Я вот часто, когда здесь творится всякое, я здесь сижу,
I pišu svojo, to što Bog, ja slišu Boga. Jeste mene naučim sa vol tak držat fokus i koncentraciju, bude tijelo slišat Boga. Bude tijelo dovesti dela do konca. Bude tijelo, najti put sredi haosa mira. Для вас должно быть такое решение. Если я зашел сюда, не только телефон мобильный я выключаю. Если я сюда зашел, никто не имеет права помешать моему общению с отцом. Поэтому, когда я сижу там, никто не имеет права ко мне подойти. Если подходят, я им не говорю ничего, но они мне мешают. То же самое с вами, не только когда я там сижу или когда я пастор. Я еду куда-то в город или в другую церковь. Если я сижу, не прикасайтесь ко мне, не приближайтесь ко мне. Я должен фокусироваться на говорящего. Я сейчас этим делом занимаюсь. И то, что я часто вижу, особенно среди вот этих моих пасторей. Вот просто какой-то, я не знаю, откуда это. Это школьник скамьи или что ли, или откуда это берется. Вот какая-то традиция нездоровая, постоянно передергивать друг друга и шепчать что-то. Это я не знаю, сколько над ними уже работаю. Постоянно это традиция, это какая-то культура, низкая культура. Я слышал, что на Верховной Раде тоже, журналист один там был недавно и говорит, что в Верховной Раде, тут каждый сидит, голосуют там доклады, а все депутаты сидят, то посылают друг другу смс-ку, то жвачки друг другу это самое, то порнографические картины смотрят, то щипят друг друга, то набрасывают снежок друг другу, пока серьезные дела идут. Потому что эта культура, она у нас, со школьной, наверное, скамьи, что-то идет серьезно, а ты хочешь кого-то в это время валять дурака. То есть несерьезный такой подход к жизни, такой поверхностный, какой-то менталитет, какой-то валять дурака, когда не то время. Не уметь различать, когда серьезные дела, и когда дураками надо валять. И причем один не хочет другому сказать, что нельзя так сделать. Давай, я сейчас фокусирую, он хочет быть другом, хорошим другом. Вместо того, чтобы научиться поставить друг друга на место. Нет, сейчас не время. Или выйдем на улицу и найдем время. Или перерыв, или это самое. Даже я, когда я выхожу на улицу, потому что надо поветриваться, или через несколько часов, я не позволяю, чтобы люди ко мне подходили, потому что я присутствие Бога все равно. А люди выходят на улицу, разговаривают, шумят, как будто вообще не в церкви, как будто вообще вышли из присутствия Божьего, как будто уже все, как будто забили уже на 1000 лет. А надо уметь это хранить. И когда мы даже выходим отсюда, идем домой, надо, чтобы люди не говорили с тобой на какую тему попало. Они должны с тобой говорить только на этой теме, которая здесь была. Они должны сохранить с тобой эту духовную атмосферу, разговор. Все должно хранить эту благословение, эту благодать, которую ты отсюда вынес. И это все преследует нас везде. Люди выходят из церкви со служения и начнут говорить во чем-то, как будто вообще с базара вышли. Забили уже о том, что было. Вместо того, чтобы вместе обсуждать, какую тему только что было, какой ты получил благословение, какой благодать, что тебе открылось. Напитаться, упиваться этим вином. Почему мы начинаем возмущаться, что дома в церкви хорошо, а дома плохо? Будет плохо, потому что мы не умеем хранить, как конденсант. Конденсант, да. Концентрат, да. Да? Или конденсант. Концентрант. Как концентрат. Мы не умеем концентрировать это все. И хранить, а концентрат, она должна жить надолго, насколько нужно будет. А у нас как ветер. Задул в церкви, пока здесь. И вышел, выдул.
udul. Ele vedu. Потому что мы не умеем концентрироваться. Мы не умеем взять и хранить атмосферу. Поэтому вы будете поститься 10 дней или 12 дней, и уйдете только отсюда. И забудьте вообще, что вы только с пастором. Потому что вы не умеете хранить атмосферу возле себя. Это проблема. Потому что если ты можешь так направо-налево только отвлекаться по любому поводу, у тебя нет концентрации на него. У тебя нет фокуса. И этому надо учить всех наших людей. И возьмите мою книгу «Фокус». Или как называется? Как удержать фокус. Я целую книгу написал, чтобы вас этому учить. Целую книгу. И половина из вас не читал, я знаю, не тоже половина, 90%. Потому что пастор Сандей свое делает, пишет книгу, это ему нравится. А нам не нравится читать. И будете оставаться такими же. Итак, я покаялся, да? Я настолько знаю, что это серьезно. У меня никогда не был пастором, или никто не учил такие вещи. Но я под отношения. Почему я сказал, вы не можете быть таким, как пастор Сандей? Чтобы быть таким, чтобы богатыри стали все-таки. Чтобы богатыри все-таки были мы. Нужно научиться у тех, у кого получается. Чтобы вы знали, для меня, если я начну какое-то дело делать, ничего больше нету на свете. Нету никаких вообще тем больше. Все, концентрация. Без этого ничего важного в жизни достичь невозможно. Я захожу в церковь не только сюда, когда я уже стал пастором, вы же пастор, с первого дня. Покаялся так сильно, что если я читаю какую-то книгу, я его так считаю, что я готов спорить с автором потом. Я все помню, что там было. Если я захожу в церковь, все, только пастор. Никто со мной не может говорить. Никто меня не может просить что-то. Я не могу, потому что я не могу себе позволить пропустить слово, фразу или какую-то. Я концентрирован на то, что я пришел. Вы сможете научиться быть такими или нет. И если вы мечтаете получить помазание, не только от молитвы, от поста зависит отношение к жизни. Это будет вам помогать по бизнесу. Это будет вам помогать по всей вашей жизни. Если вы научитесь держать фокус, быть максимально предельно серьезными. Я выхожу отсюда, да? Только ко мне прибегают и начинают то автографы просить, то еще что-то. Я говорю, нельзя мешать. Потому что я же не как вы, только что вышел, уже ветер в голове. Об автографе думает. Это не время для этого. Если для автографа, я могу найти время какое-то, сидеть специально, писать, но мы сейчас в таком атмосфере, в таком помазании, не до этого я фокусируюсь. И говорят, нельзя подойти к пастору. Можно подойти, но всему свое время. Зачастую ко мне подходят, я говорю, нет, я сейчас. Вот, я сейчас. Или он сейчас говорит, я его слышу. Если вы будете ко мне подойти сейчас и говорить, я не могу его слышать. Я не могу тебя слышать одновременно и проповедника слышать, или его слышать. То я говорю, понятно или нет? Я, допустим, здесь, особенно когда очень жарко было, без этих вентиляторов, я сидел здесь, вы свидетели, по 6 часов. Если сейчас я езжу на пасторский и так далее. А так, я сижу, просто сижу. Или похожу вот так, и прихожу, сижу. Потому что фокус на небо. Таким образом Бог может тебя доверять откровение. Ты можешь слышать. Вам тяжело сидеть 2 часа или 3 часа. Хорошо, выходи, погуляй, походи. Или выходи на улицу, но держи фокус небом. Выходишь на улицу или в туалет, но ты в молитвенном состоянии. На улице ты в молитвенном состоянии. Никто к тебе не подходит, никто не отвлекает. Все мы выходим, все мы на улице. Каждый фокусируется на
Бога по-своему. Не то, что сейчас все вышли на улице, и каждый болтает с кем-то, то кушает, то жевает, что. Нет, а каждый должен выходить, пускай даже 1000 человек ходит, но все фокусированы на небо. Не мешают друг другу, проходят мимо, никто не говорит привет, здравствуйте. Не до этого сейчас, я знаю, что ты культурный, да, ты хочешь меня приветствовать, но мне не до этого сейчас, я фокусирован на небо. Понятно кому-то то, что я пытаюсь сказать, или непонятно? Трохим пишет постоянно, надеюсь уже на духовном совете до него и Женя дойдет наконец-то. Они пасторы претендуют на что-то, и у них то же самое болезнь. Откуда это берется? Особенно, когда товарищи совки собираются, и они начинают друг друга вот это делать. Давайте искореним эту чушь из нашего общества, из нашей церкви. Это культура мира, это культура низких людей. Представьте себе, что мы собираемся в ООН и будем так себя вести. Или в Сенате США. Вы же люди высокого полета. Это ваше будущее. Поэтому вы со мной связались. Раз вы уже ко мне связались, будьте максималистами, мечтайте о горном, о великом. У меня есть одна проповедь. Не оставайся там, куда тебя забросила жизнь. Не оставайтесь там, куда вас забросила жизнь. Я просто не помню, где я его читал. В Украине я его читал или за границей. Но какая-то там проповедь есть такая. Если жизнь тебя научила при школьной скамье, что так надо жить, вырви себя с этой стандартов нищенского мышления. Вырви себя оттуда. Стань человеком высокого полета. Стань человеком чести. Стань человеком с концентрацией максимума, достигая максимум. Если не думайте, что я такой строгий фанат. Спросите у моих друзей. Больше меня никто не шутит. Ну, кто меня знает, более веселого человека вы не найдете. Но всему свое время. Вы думаете, что надо же иногда валять дураками, чтобы, разряжаться. Вы не можете больше меня валять дураками. Кто меня знает, то знает, что пастор может валять дураками. Но всему свое время. Не надо быть младенцем 24 часа в сутки. Давай, что-нибудь. Я когда первый раз приехал на пост, первый раз вообще приехал сюда, я вообще никого не знал. И я помню, вот там сидел и постоянно слушал, постоянно находился здесь. И Бог мне проговорил. Мы часто, есть такая проповедь у пастора хорошая, что все есть уже рядом с тобою, только ты не видишь этого. И когда я сидел, я приехал, Бог проговорил мне через пастора, что я получу землю. Я ничего вообще не понимал. Откуда? Я не имел даже таких возможностей, которые имею сейчас. Мы сразу, вот администратор, мы получили 100 гектаров земли. Бог начал так благословлять. Все, я просто здесь находился, а сейчас я понимаю, что столько знакомых, и тебе хочется со всеми пообщаться, и ты соскучился, нельзя. Дружба дружбой, но всему свое время. Вот эта менталитет не потерять дружбу, загонит кого-то в ад. Это менталитет, дружка, привет, привет, как дела? Сейчас не время, начните ставить барьеру. Кто-нибудь ценит духовные вещи больше, чем просто такие плоские метакинные вещи, как такое слово? Меркантильные вещи или нет? Вечные ценности. Молодец, он хорошо десятку попал. Когда он сидел концентрированный, никого не знал, откровение ручьем шли к нему.
Но когда надо с этим приветствоваться, этим здороваться, все, только этим и заниматься. Ты плачешь, Сидела. Да, я благодарна Богу за это слово, пастор. Спасибо огромное. Просто сегодня Бог, я думаю, вскрывает нарывы в каждом из нас и показывает нам истинное лицо. И то, что пастор говорит сегодня для нас, и то, что пастор Антон перед этим говорил. Просто Бог настолько касается сердца и показывает вообще, кто ты есть. Бог очищает свою церковь. И я думаю, что во многом мы обвиняем дьявола, во многих проблемах мы виним кого-то, но нам нужно посмотреть в себя. Нам нужно заглянуть в свое сердце, в свою тайную жизнь. И быть искренними до конца. Если я такая, я прошу прощения. Господь, прости меня. Боже, прости меня за то, что я вела себя так, как говорит пастор. Я помню то время, когда я пришла в церковь, и я сказала: мой Бог, Ты открылся мне, и я не хочу больше жить так, как я жила. Я не хочу видеть и смотреть на людей, как они поступают. Я не хочу никого судить. Я хочу просто видеть Твой образ и идти за Твоим образом, идти за Тобой. Смотреть на Твое поведение, на Твои поступки, как Ты относишься к людям, как Ты относился к ним, будучи на земле, как Ты поступал по отношению к каждому. Я хочу научиться любить людей. Я хочу научиться поступать, как Ты поступаешь, Господь. И знаете, какое-то время мне это удавалось, и я ни на кого не смотрела, я не обращала внимания на поведение людей, на их отношение к себе. Я искала Бога всем сердцем, я приходила в церковь, и я Его находила, и я несла Его в свою семью. Я несла Его к своей маме, неспасенной, к своему брату-наркоману, к своему отцу-алкоголику. Сегодня уже, слава Богу, вся моя семья спасена. Но какой-то момент я это потеряла. И хождение в церковь для меня стало как система, как образ жизни, но это уже не было то первое свидание с Иисусом, которое я переживала на протяжении нескольких лет. Я очень сильно хотела, чтобы это вернулось, чтобы первая любовь вернулась ко мне. Я очень просила об этом Бога. Я хочу с Ним встречаться каждую секунду, как первый раз. Я хочу забывать заднее, забывать то, что я знала, чему я была научена, и приходить к Его ногам, как первый раз, и внимать это слово, как первый раз, и вкушать этот хлеб, как первый раз, с таким же наслаждением, с таким же трепетом сердца, с таким же благоговением. Боже, помоги мне. Иисус, Боже, помоги всем нам, Господи, Ты так нужен нам. Нам нужна культура Иисуса. Нам нужно смотреть на пастора и слушаться Его во всем. Во всем. Бог говорит, что послушание лучше жертвы. Боже, дай нам жертвенные сердца. Дай нам послушные сердца, Господь. Если Он нам делает замечание, это же Бог нам делает замечание через пастора. Это не пастор нам делает замечание, это не человек. Бог даже может делать замечания через простого, обыкновенного человека. Через неверующих людей нам очень часто делают замечания. Знаете, когда мы начинаем с огнем, как мы думаем, евангелизировать кого-то и обличать в грехах людей на улицах или еще где-то, и они нам просто делают замечания, а мы думаем, это дьявол говорит через них. Это не дьявол говорит через них, это Бог учит нас любить людей и принимать их такими, какие они есть. Пусть Бог поможет нам всем. Пастор, спасибо вам огромное.
Знаете, я получила слово, Неемия 9 глава, я сейчас найду этот стих, и там Бог говорит о том, что Он обновил с нами завет, и о том, что мы должны слушать Его закон, Его уставы, которые Он нам дает через Моисея, раба Своего, через пастора Сандея. И если мы будем это все соблюдать, если мы будем следить за своим поведением каждую секунду, каждую минуту нашей жизни, тогда мы сможем просто подняться на тот уровень, на котором находится наш пастор. Тогда мы сможем просто сделать те вещи, которые делает наш пастор для Иисуса. Он же не для себя это делает. И просто если бы он не делал эти вещи, если бы он не был послушен Духу Святому, то где бы мы все были? Нас бы здесь не было. Это его послушание, его смиренное сердце, его кротость перед Словом Божьим, перед Богом. Оно помогло нам просто пребывать в доме Отчим. Пастор, спасибо. Спасибо, Оксана. Я думаю, что мы должны освободиться вот от этого, почтение к человеку, дружба. Вроде бы, друг же пришел, и мы посчитаем человека больше, чем Бога. А написано, что дружба с миром – это вражда против Бога. Просто мы должны определить, кто наш приоритет. Он, тогда ты мне никого пока не нужен. Я лучше потом, после этого момента, пойду, когда все закончится, после паса, извинюсь и покаюсь, что извини, что я не обращаю на тебя внимания тогда. Но потому что я сконцентрировался в Бог. Лучше буду каяться потом, смириться, чем какую-то дружбу не терять сейчас и попытаться поддержать разговор, поддержать настроение, поддержать такой дух мира. Давайте склонимся, будем покаяться перед Богом. Пускай Бог простит.